Мигрень, головные боли, дневная сонливость, частая утомляемость, остановки дыхания во сне. Все это связано часто с неправильным прикусом и расположением нижней челюсти. За решением этих проблем вы можете обратиться ко мне. Я Игорь Красноперов, обладатель степени Fellow в Международном колледже краниомандибулярной ортопедии, врач-стоматолог-ортопед, хирург-имплантолог. Я хорошо ориентируюсь в междисциплинарном подходе и смогу решить ваши стоматологические задачи. Контакты клиники в описании под видео, а записаться на прием можно с помощью мессенджеров в один клик.